Здравствуйте, дорогая семья! У нас сегодня не только сестринская группа, у нас еще и группа Сергея Сергеевича. И мы совместно хотим вас поздравить с зимой. наступающим Новым Годом и с Рождеством Христовым. У нас сегодня тема «Настоящая любовь», и мы хотели бы вам показать, какой должна быть настоящая любовь. Огоньки блестят, музыка играет. Все вокруг проникнуто духом Рождества, Нового года и, конечно же, любовью. Таша брела про улочкам города и вдруг от неожиданности остановилась. Оглядевшись вокруг, она поняла, что попала на стихийный базарчик. Подняв голову с удивлением, прочитала надпись. Продается любовь продается любовь, вдруг Даша поняла, что любви-то ей и не хватает. Поэтому она решила подойти к первому торговцу. Подходи, налетай, выбирай, покупай. Только сегодня и только у нас товар высший класс. А, Подождите. Бери кредит и душа не болит. Покупай по кусочку, плати тоже по кусочку. А какая у вас любовь? Настоящая? Конечно, настоящая. Любовь условная. Это как? У нее есть много если. А сколько? Если ты будешь хорошо учиться, если ты выберешь хороших друзей, если ты будешь э, хорошо себя вести, то мы будем любить тебя. А сколько она стоит? Ее цена — исполни все. Исполни все? А если я не смогу все исполнить? Она быстро закончится. Любовь есть. Это любовь, которую вы или я даем или получаем при определенных условиях. Нам нужно сделать что-нибудь, чтобы заработать ее. Это любовь сделка. Если ты мне дашь то, что я хочу, то я дам тебе то, что хочешь ты. Любовь предлагается в обмен на что-либо, чего хочет любящий. В основе ее эгоизм. Когда же наступает разочарование или перестают выполняться условия, любовь, если превращается в возлобленность. Часто можно услышать от людей Я больше тебя не люблю или любовь прошла. За каждое, если придется платить. А ну, как ты хотела любовь-то купить? Могу предложить любовь само совершенство. Смотри, какая она красивая и она настоящая, не то, что подделка у нее. Да, мне тоже нравится. А какая ей цена? О, дорогуша, цена у нее не из дешевых. Для этого нужно быть, быть красивой, умной, здоровой, уметь петь торт. если иметь это все перестану? Второй тип любви, любви, любовь, потому что. Кстати, многие женятся на его основе. Человека любят за то, что он собой представляет, или что он умеет, или что он умеет делать. Например, вышивать крестиком, готовить торты, быть, уметь делать экибану и многие другие какие-то дела. Другими словами, любовь является результатом определенного условия или качества, присущих любимому человеку. Платить за нее приходится постоянным поддержанием тех качеств, за которые вас любят, и боязнью потерять. А если появится достаточно сильный конкурент, то эта любовь может предать. Эта любовь не постоянная, потому что всегда найдется тот, кто что-то лучше делает, или красивее тебя, или богаче тебя. Поэтому сейчас так много разорванных отношений, разводов, предательств. дорогая цена. Извини. Вот уж привереда, иди ищи себе другую любовь. Наверно, это настоящая любовь. Она такая горячая, с ней не замерзнешь. Да-да, это настоящая любовь. Здесь... Здесь ничего не надо уметь. Как? Да. Здесь надо просто предаться своим чувствам, проявить фантазию. <свист> Ну, это не для меня. Ну, как-то быстро, легкомысленно. Что ты понимаешь легкомысленно? Это в наше время это нормально. Это же, это же химия. Ты хочешь всю жизнь печь торты и вышивать крестиком? Нет, нет. Любовь, и страсть. Этот вид любви сейчас очень популярен. Все СМИ направлены именно на этот чувственный вид. Все хотят иметь страсть, чувства, особые переживания. А если их нет, то и любви нет. Чувства долга, привязанности, брачные обещания, к сожалению, забыты, и человек нацелен только на чувства. Но чувства быстро проходят. Ученые подсчитали, что они могут длиться до 18 месяцев. Так как на химии, а в этот период в мозгах в человеке выделяется гормон дофамин, который схож по своим свойствам с наркотиком, не, по, не построишь крепких отношений. И быстро истощается организм, и к нему происходит привыкание. И тогда нужно будет снова что-то найти, чтобы вызвать это чудесное чувство эйфории. где же мне найти настоящую любовь? Неужели ее не существует, а только подделки? Привет. Привет. Ты сегодня что-то очень грустно. Я не могу найти любовь. Купить хотела, проблема вновь. То должна многое уметь, плясать, вязать, красиво петь. То призывают к какой-то химии, отдаться чувствам и ни о чем не думать. То только если быть Может, часть любви купить, или грамм 300, а сделать микс, ведь все так живут. Держи, это тебе. Да, дарю. Сейчас-сейчас я все объясню. Я тоже, как и ты, раньше искал настоящую любовь. Но никак не мог найти в мире этого. И однажды я встретил ту настоящую любовь. Она была вечная, она была страстная, она была чистая. И эту любовь мне подарил Господь. Также Господь хочет видеть каждого из нас в этой любви Его. Он умер за тебя, потому что возлюбил. И тебе только остается принять эту любовь. И поэтому я тебе дарю эту любовь от Бога и от себя даром не может быть. Возьму, что мне терять? И Даша приняла настоящую любовь и не пожалела об этом. Ее сердце наполнилось радостью, светом и миром. Ей хотелось петь и прославлять Бога за то, что Он ей дал. Это была настоящая любовь, и она теперь хотела дарить ее всем. Она поняла смысл этой любви. Если тебя полюбил Бог и отдал самое драгоценное, что у него было, это своего сына на смерть ради тебя, то и ты должна любить других так же, даря им свою любовь и ничего не требуя взамен. В том любовь, что не мы возлюбили Бога, а Он возлюбил нас и послал Сына Своего в умилостивление за грехи наши. Возлюбленные, если так возлюбил нас Бог, то и мы должны любить друг друга.